Как установить поворотную задвижку? Опытом делится печник Мотин Сергей. На площадке Рубцовского завода Литком Сергей построил кирпичные стенды для продукции завода, печной и каминной фурнитуры. Процесс монтажа рубцовского литья в стенды полностью соответствует реальным условиям монтажа в кирпичную печь или камин. Технологию монтажа рассмотрим на примере чугунно-поворотной задвижки торговой марки Рубцовское литье. Задвижка ЗБП-6. Для монтажа задвижки нам понадобится болгарка плюс диск по кирпичу плюс диск по металлу, дрель или перфоратор, бур 5х160 на 100 мм, саморезы под бур, дюбели под саморезы, базальтовый картон или другой негорючий материал для печей и каминов. Делаем замеры кирпича относительно размеров задвижки. Отмечаем маркером места для выпиливания пазов под прут задвижки и закладку кирпича. Пилим кирпич. Подготавливаем прут задвижки по длине к дымоходу. Снимаем поворотный механизм, откручивая болт на крышке задвижки. Вытаскиваем прут, отмеряем по ширине дымохода, отрезаем прут. Некоторые печники отрезают ушки поворотного механизма задвижки болгаркой. Тут зависит от личных предпочтений печника, как кому удобнее монтировать задвижку. Мы отрезали ушки. Засовываем прут обратно в задвижку, затягиваем болт на крышке задвижки. Одинаково правильно устанавливать задвижку как местом под закладку вниз трубы, так и вверх. Мы покажем пример установки местом под закладку к верху трубы. Установленную накладку задвижку по контуру прокладываем базальтом или другим негорючим материалом для печей. Это необходимо, чтобы задвижка лучше фиксировалась в кладке и снижалось воздействие высоких температур на кладку в месте установки задвижки. Закладываем задвижку кирпичом. Намечаем через отверстие в поворотном устройстве место для бурения. Снимаем поворотное устройство. С помощью бура сверлим отверстие 10 см, загоняя в него дюбеля. Собираем поворотное устройство, проверяем, чтобы никаких деталей не потерялись. Подгоняем отверстие. Вкручиваем саморезы. Проверяем, чтобы указатели положения задвижки показывали правильное состояние. Руководство и специалисты завода Литком благодарят Сергея Мотина за мастер-классы по установке печного и каминного литья. Сайт Мотина Сергея – печниксаратов.ру. В материале использовалась поворотная задвижка ЗВП-6. Приобрести задвижку, а также другую чугунную фурнитуру для печей и каминов торговой марки Рубцовское литье можно в интернет-магазине litcom.com.